Добрый день! Мы продолжаем наше обучение базам данных. Спасибо, что смотрели предыдущий выпуск. Ваша реакция была очень приятна. Спасибо за ваши лайки, за ваши подписки и рекомендации. Надеюсь, что текущий урок по основам баз данных будет вам полезен. Начинаем. Введение в базы данных. Определение баз данных. База данных в данный момент является наиболее распространенным хранилищем информации, которая хранится в структурированном виде. В интернете существует несколько определений баз данных. Например, Oracle дает такое определение, как база данных – это упорядоченный набор структурированной информации или данных, которые обычно хранятся в электронном виде в компьютерной системе. Достаточно сложно звучит и, возможно, не до конца дает понять, а что такое база данных. На самом деле все очень просто. База данных – это совокупность или набор информации, предоставленной в виде таблиц двухмерных массивов, который хранится на сервере. Для простоты понимания базу данных можно представить как множество таблиц Excel или шкаф с полками, на которых хранятся документы. В чем тогда разница, в чем хранить информацию, спросите вы? Неужели не проще все хранить в электронных таблицах? Зачем еще придумывать базы данных? Нет. Базы данных, кроме простого хранения информации, имеют следующие преимущества перед электронными таблицами. Первое. Базы данных позволяют работать большому количеству пользователей, что невозможно в случае электронных таблиц. Второе. Базы данных позволяют разграничивать права пользователям, гибко настраивая их так, что один пользователь будет иметь возможность изменять любые данные в базе, а другой пользователь только просматривать и только те данные, на которые у него есть разрешение. Третье. Хранение больших объемов информации. В данный момент количество строк в таблицах баз данных может легко превысить 1 миллиард, что для электронной таблицы недостижимый предел. Четвертое. Использование специального языка управления данными, позволяющего быстро и просто добавлять и изменять как сами данные, так и базу данных и составляющие ее объекты, таблицы, хранимые процедуры и прочее. Что такое система управления базами данных? СУБД – это совокупность программных средств, обеспечивающих управление, созданием и использованием баз данных. Чтобы упростить понимание, что такое СУБД, достаточно понять следующее. Современные базы данных не существуют сами по себе на компьютере. Для работы с ними требуется специальная система программ, которая берет на себя все заботы по взаимодействию базы данных с операционной системой, использование ресурсов компьютера, так как база данных хранит свои данные не только на дисках, но и в оперативной памяти. Взаимодействие базы данных с пользователями, обеспечение базы данных возможностью внешнего доступа по сети и прочее. По способам доступа к данным СУБД подразделяется на три типа. Первое. Файлосерверный СУБД, где каждый пользователь может работать непосредственно с базой данных и ее файлом. СУБД является одновременно приложением для редактирования базы данных и изменения и просмотра ее данных. Такие базы данных обычно хранятся непосредственно на компьютере пользователя или на общих ресурсах. Такие СУБД считаются устаревшими и редко используются из-за своих недостатков. К таким базам относятся DBase, Paradox, Microsoft Access, FoxPro. Второе. Клиент-серверные СУБД. Базы данных находятся вместе с СУБД на одном сервере, пользователи не имеют прямого доступа к файлам базы данных. Манипулирование данными происходит посредством запросов на языке SQL через подключение к СУБД. На данный момент почти все промышленные СУБД являются клиент-серверными. К таким СУБД относятся Firebird, Microsoft SQL Server, Oracle, PostgreSQL, Interbase, MySQL, DB2, Sybase. Встраиваемые СУБД – база данных, встроенных в программу и не подразумевают коллективное использование базы данных, часто они требуют отдельной установки. К таким СУБД относятся SQLite, Firebird SQL Embedded, Microsoft SQL Server Compact. С клиент-серверной СУБД может работать как десктопное приложение, которое установлено на компьютере пользователя, так и веб-сайт или микросервис.
Даже если клиент-серверная СУБД установлена на компьютере пользователя и база данных находится на локальном диске пользователя, это не сделает СУБД локальной, так как для работы с базой данных все равно потребуется СУБД, которая в операционной системе будет выглядеть как служба, и при ее завершении манипуляция с базой данных станет невозможной. Или как вариант, клиент-серверная СУБД переходит в режим встроенный. Например, Firebird это умеет. Аналогично, размещение базы данных локальной СУБД на общем ресурсе сервера не сделает такую СУБД клиент-серверной. Разные СУБД по-разному хранят базы данных. Какие-то базы данных представляют собой один и более файлов, например, Firebird, Microsoft SQL Server или MySQL. Какие-то хранят базу данных в виде каталога, где таблицы представлены в виде отдельных файлов, PostgreSQL и MySQL. Очень серьезной ошибкой является попытка открыть и изменить файл базы данных с помощью какого-либо текстового редактора. Как правило, это заканчивается поломкой базы данных. Язык SQL и его стандарты. Язык SQL Structured Query Language, язык структурированных запросов, является языком, применяемый для создания, модификации и управления данными в базе данных. SQL был создан в IBM как язык манипуляции данными для СУБД IBM System R, только изначально он назывался SQL – Structured English Query Language – структурированный английский язык запросов. В дальнейшем SQL был переименован в SQL, так как торговая марка SQL была уже занята. Как правильно произносить SQL? Официальным произношением является SQL, но очень часто англоязычные специалисты, например в Канаде и США, читают SQL как SQL. По-русски же SQL называется SQL или SQL. Принципиальной разницы, как произносить, нет, а вот называть Microsoft SQL Server SQL – это ошибка, так как это торговая марка СУБД от Microsoft. Язык SQL постепенно развивается, добавляя в себя дополнительные возможности. Существует ряд стандартов языка SQL, по которым можно отследить, как развивался язык за последние 40 лет. Начало стандартизации языка SQL началось в 1983 году NCI, Международной организацией по стандартизации, и Американским национальным институтом стандартов. Существует несколько версий стандартов языка SQL. Число в названии соответствует году выпуска стандарта. За соответствие стандартов SQL в базах данных отвечает их производитель, поэтому в разных СУБД язык SQL будет иметь свой диалект, так или иначе отличающийся от диалектов, используемых в других СУБД. Эти отличия в большинстве случаев незначительны и позволят перенести код с одной СУБД на другую с минимальными исправлениями. Наибольшее отличие есть в процедурных расширениях языка SQL. Подразделы языка SQL. Язык SQL разделен на подразделы, такие как Data Definition Language, язык описания данных. С помощью этого подраздела языка SQL создаются, модифицируются и удаляются базы данных и их объекты, так называемые метаданные. То есть осуществляется разработка баз данных. Операторы Create, Alter и Drop. Data Manipulation Language, язык манипуляции данными. С помощью этого подраздела языка SQL осуществляется выборка, добавление, изменение, удаление данных в базе данных. Операторы Select, Insert, Update и Delete. Data Control Language. Язык определения доступа к данным. С помощью этого подраздела языка SQL осуществляется предоставление пользователям разрешения, отзывает ранее назначенные разрешения и выдает запреты на определенные операции с объектом базы данных. Операторы Grant, Revoke и Deny. Transaction Control Language – язык управления транзакциями. С помощью этого подраздела языка осуществляется работа с транзакциями. Транзакция – это логическая единица изолированной работы группы последовательных операций над базой данных. Операторы Commit, Rollback, SavePoint. Также есть процедурные расширения языка SQL, который может содержать, кроме своих операторов, операторы других подразделов. Чаще всего это DML и TCL. В разных СУБД процедурные расширения называются по-разному. У Oracle это PL-SQL, у Interbase и Firebird SQL это PSQL, у Microsoft SQL Server Transact SQL, у PostgreSQL PL-PG-SQL.
В данном описании даны не все операторы, входящие в подразделы языка, а только основные, встречающиеся в каждой СУБД. Более детально все операторы будут рассмотрены позже, так как это достаточно большой объем информации даже в рамках одной СУБД. Является ли язык SQL языком программирования? Да, является и относится к декларативным языкам программирования, в парадигме которых описывается ожидаемый результат, а не способ его получения. Разработчиком на языке SQL называется: первое – разработчик базы данных, который занимается разработкой структуры базы данных, созданием объектов базы данных, например, таблиц, процедур, триггеров, функций и программированием бизнес-логики на базе объектов. Второе – аналитик, занимающийся обработкой данных в хранилищах данных DWH и обслуживающий системы ELT, экстракт, load transform, извлечь, загрузить и преобразовать. Реляционные системы управления базы данных. Реляционные базы данных. Существует множество определений реляционных баз данных. Для простоты понимания воспользуемся определением компании Oracle. Реляционные базы данных представляют собой базы данных, которые используются для хранения и предоставления доступа к взаимосвязанным элементам информации. Такие базы данных основаны на реляционной модели, интуитивно понятном, наглядном, табличном способе предоставления данных. Каждая строка, содержащаяся в таблице такой базы данных, представляет собой запись с уникальным идентификатором, который называют ключом. Столбцы таблицы имеют атрибуты данных, а каждая запись обычно содержит значение для каждого атрибута, что дает возможность легко устанавливать взаимосвязь между элементами данных. Несмотря на простоту данного определения, непонятно, как это выглядит на практике. Определение реляционной базы данных на практике кратко рассмотрим на примере базы данных библиотеки. Таблица 1. Список авторов. В таблице каждому номеру соответствует один автор. Каждая строка уникальна, так как логически у нас не может быть двух одинаковых авторов. Такое отношение называется один к одному. Оно используется в каждой таблице, то есть мы можем по одному полю таблицы точно определить, к какой строке оно относится. В нашем случае номер 1 принадлежит Пушкину, номер 2 – Толстому и так далее. Столбец номер автора является так называемым первичным ключом, primary key, полем, по которому можно однозначно определить строку в таблице. Первичный ключ не должен быть повторяющимся или не имеющим значения. Как правило, значения первичных ключей не изменяются, хотя есть исключения. Первичный ключ может быть составленным из нескольких полей. Обычно для первичных ключей используются целые числа или символьные значения, о них будет речь позже. Таблица 2. Список книг. В таблице 2 также реализовано отношение 1 к 1. Одному номеру соответствует одна книга. Поле «Номер книги» является первичным ключом таблицы. Таблица 3. Список выданных книг по читательскому билету. В таблице 3 одному номеру читательского билета может соответствовать несколько выданных книг. В этом случае реализовано отношение 1 ко многим. Поле «Номер выданной на руки книги» является внешним ключом, foray key, столбцом, который используется для связи одной таблицы с другой. Как правило, внешний ключ связан с первичным ключом главной таблицы. В нашем случае связаны две таблицы 2 и 3 через первичный ключ таблицы 2 и внешний ключ таблицы 3. Значения первичного ключа и внешнего должны совпадать, это обеспечивает целостность информации в рамках базы данных. При изменении значения поля первичного ключа необходимо изменить значение поля внешнего ключа. В противном случае СУБД выдаст ошибку, и изменение не будет зафиксировано в базе данных. Обычно это делается на уровне базы данных, так называемое каскадное изменение или удаление с помощью приложения, в этом случае разработчик берет на себя задачу реализации. Таблица 4. Список авторов и их книг. В таблице 4 одному автору могут соответствовать несколько книг, а одной книге несколько авторов, например, соавторы. В этом случае реализованы отношения многие ко многим, и таблица не имеет первичного ключа, только внешнее. Мы логически соединили таблицу авторов и таблицу книг через промежуточную таблицу. Оба поля таблицы 4 являются внешними ключами. Важно понимать, что реляционная модель является логической структурой и никак не зависит от физического состояния базы данных. Более того, при проектировании базы данных в отдельных случаях разработчики могут пренебречь использованием реляционной модели, допуская избыточность хранения данных и возможную рассогласованность данных
для увеличения скорости получения данных. Об этом поговорим в теме OLP и OLAP. Нормализация. Нормальная форма – это свойство отношения в реляционной модели данных, характеризующие его с точки зрения избыточности, потенциально приводящие к логически ошибочным результатам выборки или изменения данных. Нормальная форма определяется как совокупность требований, которым должно удовлетворять отношение. Базу данных, созданных с использованием реляционной модели, еще называют нормализованной. Нормализация – это процесс проектирования базы данных в таком виде, который будет обеспечивать отсутствие избыточности хранения данных и рассогласованности данных. Тема нормализации является, с одной стороны, очень важной для понимания, но с другой стороны не требует знания наизусть всех определений нормальных форм, так как важно понимать сам общий принцип нормализации и для чего она нужна. Существует больше 6 нормальных форм. Первая нормальная форма обозначена 1NF. Определение первой нормальной формы. Переменное отношение находится в первой нормальной форме 1NF тогда и только тогда, когда в любом допустимом значении отношения каждый его кортеж содержит только одно значение для каждого из атрибутов. Что-то понятно? Думаю, нет. На самом деле все просто. Переменное отношение – это таблица, кортеж – это строка таблицы, а атрибут – это поле. Поэтому определение нам говорит, что таблица будет в 1NF только когда каждое поле таблицы имеет только одно значение, причем значение должно быть одного типа во всем столбце. О типах данных мы поговорим отдельно. Таблица цвета одежды. Таблица цветов одежды не находится в 1NF, так как в полях по два значения. После нормализации таблица выглядит так. Предмет одежды, цвет одежды. Выглядит немного странно. Мы должны избавляться от избыточности, но после нормализации получили вместо 2 строк 4. Переходим к следующей нормальной форме. Вторая нормальная форма обозначается 2NF. Переменное отношение находится во второй нормальной форме тогда и только тогда, когда она находится в первой нормальной форме, и каждый неключевой атрибут неприводимо функционально полно зависит от ее потенциального ключа. Функционально полная зависимость означает, что если потенциальный ключ является составным, то атрибут зависит от всего ключа и не зависит от его частей. Разберем это определение. Таблица будет находиться в 2NF в том случае, когда она уже находится в 1NF, и каждую строку можно идентифицировать по ключу, столбцу, значение которого уникально. Это тот самый первичный ключ, про который мы уже говорили. Столбец или несколько столбцов с уникальными значениями. Причем в случае составного ключа все остальные столбцы строки зависят или идентифицируются по всему ключу, а не отдельных частях. Рассмотрим пример. Таблица «Список сотрудников». Таблица «Список сотрудников» находится в первой нормальной форме, так как каждое поле содержит по одному значению и находится во второй нормальной форме, так как поле табельный номер является ключом, по которому можно идентифицировать каждую строку. По другим полям идентифицировать строку нельзя, так как есть совпадающие значения в разных строках. Третья нормальная форма обозначается 3NF. Переменное отношение находится в третьей нормальной форме тогда и только тогда, когда она находится во второй нормальной форме и отсутствуют транзитивные функциональные зависимости неключевых атрибутов от ключевых. Транзитивная зависимость – это когда неключевые столбцы зависят от значений других неключевых столбцов. То есть, другими словами, неключевые столбцы не должны зависеть друг от друга. Как это может быть? Разберем пример. Таблица «Список сотрудников». В таблице столбец код отдела является первичным ключом. Но так как существует связь между столбцом код отдела и столбцом название отдела, появляется зависимость. Сотрудник – название отдела, что как раз и является транзитивной зависимостью. Чтобы привести таблицу к 3NF, нужно сделать декомпозицию, разделить на две таблицы – таблица «Список отделов» и таблица «Список сотрудников». Теперь таблицы «Список отделов» и «Список сотрудников» находятся в третьей нормальной форме, так как они оба находятся в 1NF и 2NF, и условия транзитивной зависимости отсутствуют. Также есть следующие нормальные формы. Нормальная форма Бойса кода, которая также называют усиленной третьей нормальной формой, четвертая нормальная форма, пятая нормальная форма, доменно-ключевая нормальная форма,
Шестая нормальная форма. Рассматривать их на примерах не будем, их применение в реальных проектах крайне редкое. Использование нормализации четвертой и выше форм приведет к разрастанию количества таблиц, что повлечет за собой неудобства в сопровождении такой базы, а также к падению производительности, да и полная нормализация базы данных часто противоречит здравому смыслу, так как каждое поле будет представлено в виде отдельной таблицы. Это требуется в отдельных случаях при горизонтальном масштабировании данных. Спасибо, что смотрели наш ролик. Пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, чтобы следить за обновлениями. Поставьте лайк либо дизлайк в зависимости от вашей реакции. Если вам есть что сказать, либо добавить, либо внести коррективу, пожалуйста, напишите об этом в комментариях. До новых встреч!